Вы когда-нибудь задумывались, почему одни люди притягивают к себе уважение и внимание без единого слова, а другие всю жизнь пытаются доказать свою ценность, и их никто не замечает? Сегодня я хочу рассказать вам секрет, который может перевернуть ваше представление о силе личности. Я говорю не о физической силе, не о богатстве или статусе. Я говорю о той внутренней мощи, которая ощущается с первого взгляда, которая заставляет людей прислушиваться к вам даже тогда, когда вы молчите. И нет, это не магия и не тайные техники манипуляции. Это мудрость, проверенная веками, и она пришла ко мне через жизнь, через ошибки, падения и поражения, которые вначале казались непреодолимыми. Когда я был молод, я наблюдал за людьми вокруг себя. Были те, кто командовал комнатой одним взглядом, не произнося ни слова. Были те, кто пытался громко заявить о себе и кричал миру, что он важен, но вокруг него оставалась пустота. Я задавался вопросом, в чем же разница? Почему некоторые становятся центром притяжения, а другие остаются на обочине? И со временем я понял, что сила личности — это не то, что вы делаете, а то, кем вы являетесь внутри. Она рождается из внутреннего стержня, из умения стоять на своем, уважать себя и при этом не пытаться контролировать всех вокруг. Но здесь есть одна важная деталь, о которой мало кто говорит. Настоящая сила личности проявляется не в словах, а в действиях и привычках, которые формируют ваш внутренний мир. Я знаю, как это звучит сложно. Как можно быть сильным, если я не кричу, не убеждаю и не борюсь за внимание? Но позвольте мне сказать честно. Сила, основанная на шуме и показной агрессии, временная. Она исчезает как дым. А настоящая сила, та, о которой я говорю, она тихая, но неумолимая. Она как река, которая пробивает камень не силой всплеска, а постоянством своего течения. Вы, возможно, думаете, хорошо, но с чего начать? И именно здесь начинается самое интересное. В следующей части я раскрою 6 принципов, которые помогут вам стать такой личностью, которой люди будут искренне восхищаться, даже если вы не произнесете ни слова. Эти принципы я проверял на себе. В бизнесе, в личных отношениях, в момент кризиса. Они не абстрактные, они реальные. И если вы готовы изменить то, как вас воспринимают, если вы готовы перестать бороться за внимание и начать привлекать его естественно, тогда оставайтесь со мной до конца. Но прежде чем мы углубимся в эти принципы, я хочу поделиться с вами историей. Когда я был еще молодым, я пытался быть тем, кем меня хотели видеть другие. Я кричал, спорил, доказывал, что я важен, что я умнее, сильнее, лучше. Но знаете, что происходило? Люди слушали, но не уважали. Они боялись меня или же просто проходили мимо. И только когда я начал работать над собой тихо, день за днем, без шума, без демонстраций, без слов, вдруг люди начали тянуться. Я не просил, я не требовал, я просто был. И это ощущение, оно невозможно передать словами. Это как будто вы вдруг становитесь центром, вокруг которого мир начинает двигаться естественно. И вот что я понял. Все, что нужно, чтобы стать такой личностью, это понимание себя, дисциплина и мудрость, которая приходит с опытом. Я говорю «мудрость», потому что сила без мудрости легко превращается в агрессию. А мы с вами ищем не агрессию, а уважение. Мы ищем то влияние, которое не зависит от громкости голоса или количества подписчиков, а зависит от того, кем вы являетесь. В следующей части я буду говорить конкретно о шагах, которые вы можете начать применять уже сегодня. И я дам реальные примеры из моей жизни и жизни моих знакомых, чтобы вы увидели, как эти принципы работают на практике. Так что если вы хотите стать сильной личностью, которую уважают без слов, не переключайтесь. Впереди очень много практической мудрости, которая может полностью изменить вашу жизнь. И помните, это видео не про магию и не про быстрые результаты. Это про то, как строится сила личности медленно, но надежно, кирпичик за кирпичиком. Те, кто понимают это, становятся людьми, к которым тянутся другие, без каких-либо усилий. Они не требуют уважения, они его вызывают естественно. Итак, пришло время перейти к сути. Если вы действительно хотите стать сильной личностью, которую уважают без слов,
необходимо понять несколько ключевых принципов. Я говорю не о теории, а о том, что я сам испытал на себе и видел в жизни людей, которых по-настоящему уважали. Первый и самый важный принцип — самоуважение. Без него никакая внешняя сила не имеет значения. Когда вы уважаете себя, вы не позволяете другим переступать ваши границы. И это не проявляется в криках или угрозах. Это проявляется в действиях и в том, как вы держите себя в любой ситуации. Я помню один случай из своей жизни. Молодой предприниматель, которого я знал, постоянно соглашался на все, что просили клиенты, даже если это было в ущерб его интересам. Он хотел казаться хорошим парнем, но в итоге его использовали и не уважали. Все изменилось, когда он начал отстаивать свои условия, спокойно и уверенно, без лишних слов. Люди начали воспринимать его всерьез, потому что он перестал бояться сказать «нет». Второй принцип — дисциплина и самоконтроль. Я часто встречал людей, которые искали силу в громкости, в внешней демонстрации власти или в показной независимости. Они кричали, спорили, пытались навязать свою точку зрения, но за этим всегда скрывалась внутренняя неуверенность. Настоящая сила проявляется в умении держать себя в руках, даже когда вокруг хаос, стресс или провокации. Я сам неоднократно проходил через такие моменты, будь то трудные переговоры или конфликтные ситуации с друзьями и партнерами. Когда вы сохраняете спокойствие, когда ваши действия не зависят от эмоций, вы начинаете излучать внутреннюю силу. Люди это чувствуют и тянутся к вам. Третий принцип — способность слушать и наблюдать. Мудрые люди знают, слова часто пусты, но внимание к другим людям — это огромная сила. Слушая искренне, не перебивая, не пытаясь сразу вставить свою мысль, вы показываете уважение к собеседнику и демонстрируете уверенность в себе. Один из моих наставников, старый еврейский бизнесмен, всегда говорил: «Человек, который умеет слушать, управляет комнатой без слов». Я видел, как его сотрудники прислушивались к каждому его жесту, к каждому взгляду. Он никогда не повышал голос и не требовал подчинения. Уважение исходило от его внутреннего состояния. Четвертый принцип — ответственность за свою жизнь. Никто не придет и не сделает вас сильным, если вы будете искать оправдания. Все люди, которых я уважал, никогда не обвиняли других в своих неудачах. Они признавали ошибки, извлекали уроки и шли дальше. Я сам прошел через период, когда казалось, что все против меня. Провалы в бизнесе, конфликты с близкими, финансовые трудности. В какой-то момент я перестал искать виноватых и начал спрашивать себя, что я могу сделать прямо сейчас, чтобы изменить ситуацию. Это простой, но невероятно мощный шаг. Люди чувствуют, когда вы берете ответственность, и это вызывает уважение. Пятый принцип — стойкость и терпение. Сила личности не формируется за один день. Это процесс, иногда болезненный, иногда утомительный. Я помню, как в юности пытался доказать свою ценность, участвуя в спорах, стараясь быть первым во всем. Это не работало. Только годы терпения, ежедневная работа над собой, наблюдение за людьми, которые добились успеха, позволили мне понять: сила — это способность выдерживать удары судьбы и не ломаться. Терпение проявляется в мелочах, в том, что вы выполняете обещания, даже когда никто не смотрит, в том, что вы продолжаете учиться, когда легко остановиться, в том, что вы сохраняете спокойствие, когда хочется взорваться. Шестой принцип — искренность и честность с собой и другими. Ложь, показная важность, фальшивая самоуверенность — все это разрушает уважение. Люди чувствуют фальшь интуитивно. Я видел молодых людей, которые строили имидж сильных, громких и влиятельных, но внутри их жизнь была хаотичной, и это ощущалось. Наоборот, честность, открытость и способность признавать свои слабости делают человека настоящим. Это не делает вас слабым, это делает вас настоящим, и настоящие люди вызывают уважение. Теперь давайте поговорим о том, как это работает на практике. Представьте ситуацию. Вы находитесь в новой компании, вы знакомитесь с людьми.
Если вы сразу начнете говорить о себе, пытаться впечатлить, привлекать внимание, вы получите лишь поверхностное внимание. Но если вы будете наблюдать, слушать, проявлять уважение к другим, сохранять спокойствие и уверенность, люди начнут тянуться к вам сами. Они почувствуют вашу внутреннюю силу. Принципы, о которых я говорю, работают во всех сферах: в бизнесе, в личной жизни, в дружбе. Это не абстракция, это практическая стратегия жизни. И самое важное, применять их можно сразу, без больших затрат и подготовки. Вы можете начать с простого. Сегодня, когда кто-то будет вас провоцировать, попробуйте не реагировать эмоционально. Посмотрите, как изменится динамика. Или попробуйте выслушать человека до конца, прежде чем вставлять свои комментарии. Это кажется маленьким, но на самом деле это упражнение силы характера. Я знаю, что многим кажется, будто эти принципы слишком простые, чтобы работать. Но именно в простоте их сила. Каждый день, применяя их, вы постепенно строите свою репутацию, свой внутренний авторитет. Люди начинают уважать вас не потому, что вы громкие или харизматичные по внешности, а потому что вы надежны, сильны, последовательны и честны. И это самое ценное уважение. Оно не временное, оно долговечное. В следующей части я покажу, как эти принципы применять в реальной жизни конкретно, с примерами ситуаций и шаг за шагом. Мы разберем сценарии из бизнеса, личных отношений, повседневной жизни, чтобы вы могли сразу перенести мудрость в практику и почувствовать ее действие. Теперь, когда мы разобрали основные принципы формирования сильной личности, давайте посмотрим, как их применять на практике. Многие слышат эти советы и думают: все это красиво, но как это работает в реальной жизни? Здесь нет магии, есть систематическая работа над собой. Я дам конкретные примеры из жизни, которые помогут вам понять, как эти принципы действуют и как их внедрить шаг за шагом. Начнем с самоуважения. Пример из моей жизни. Несколько лет назад я участвовал в крупной сделке, где один из партнеров пытался навязать свои условия. Раньше я, возможно, согласился бы, боясь конфликтов, чтобы сохранить внешнее спокойствие. Но теперь, опираясь на принцип самоуважения, я спокойно изложил свою позицию. Какие условия я могу принять, а какие нет. Я не повышал голос, не требовал, не угрожал. Я просто обозначил границы. Результат был удивительным. Партнер уважительно принял мои условия и даже стал более открытым к дальнейшему сотрудничеству. Уважение приходит тогда, когда вы уверенно отстаиваете себя, не унижаясь и не подавляя других. Дисциплина и самоконтроль проявляются в самых обычных жизненных ситуациях. Например, вы опаздываете на встречу или ваш рабочий день идет не по плану. Легко раздражаться, обвинять других, кричать или нервничать. Но если вы сохраняете спокойствие, организуете себя и решаете проблему без лишнего шума, вы начинаете излучать внутреннюю силу. Я часто наблюдал, как коллеги реагируют на людей, которые могут держать эмоции под контролем. Им доверяют, их мнение ценят, даже если оно противоречит мнению большинства. Практическое упражнение. В течение 1 недели сознательно фиксируйте свои эмоциональные реакции и старайтесь сохранять хладнокровие хотя бы в одной стрессовой ситуации в день. Это постепенно формирует привычку внутренней устойчивости. Принцип слушания и наблюдения легко применять в повседневной жизни. Например, на работе вы можете заметить, кто из коллег действительно переживает за проект, а кто просто делает вид. Вместо того, чтобы сразу вмешиваться, посмотрите, что происходит, задайте уточняющие вопросы, покажите интерес к мнению других. Я сам применял этот принцип, когда работал с молодой командой. Вместо того, чтобы диктовать правила, я наблюдал, слушал и задавал вопросы. Результат. Команда начала действовать самостоятельно, а уважение ко мне как к лидеру возросло без единого приказа. Ответственность за свою жизнь — принцип, который проявляется даже в самых маленьких решениях. Например, финансовые трудности или проблемы с близкими. Когда вы перестаете обвинять обстоятельства и берете ответственность на себя, вы становитесь сильнее. Я помню, как однажды мой друг потерял работу и начал жаловаться всем вокруг. Он не менял ничего в своей стратегии поиска. Когда он решил взять ответственность и действовать, обновил резюме, изучал новые навыки,
связывался с людьми напрямую. Результат пришел гораздо быстрее. Его внутреннее состояние изменилось, и люди начали воспринимать его иначе, как человека, который способен решать проблемы, а не ждать, что решения придут извне. Стойкость и терпение проявляются в долгосрочных проектах. Пример. Я однажды инвестировал в новый бизнес, который с первого дня сталкивался с трудностями. Было легко бросить, было легко искать оправдания. Но благодаря стойкости и терпению я продолжал работать шаг за шагом, анализируя ошибки, корректируя действия, не срываясь на эмоции. Через 2 года бизнес начал приносить стабильный доход, а партнеры стали уважать не столько мои идеи, сколько мое упорство и способность выдерживать трудности. Практическое применение. Ставьте долгосрочные цели и ежедневно выполняйте маленькие действия, приближающие к ним, несмотря на трудности и разочарования. Искренность и честность — еще один ключевой принцип, который легко применять прямо сейчас. В личных отношениях или на работе вы можете практиковать открытость. Например, если вы что-то не знаете, признайте это, вместо того, чтобы притворяться. Люди интуитивно чувствуют фальшь, и искренность вызывает доверие. Я видел, как один молодой коллега, признанный за честность даже в сложных ситуациях, быстро стал влиятельным в коллективе. Он не кричал, не демонстрировал знания, но его слова и действия ценили. Практическое упражнение. В течение недели сознательно говорите правду в ситуациях, где ранее могли бы солгать или приукрасить. Замечайте реакцию людей и свои ощущения. Это укрепляет внутреннюю силу. Теперь несколько ситуаций из повседневной жизни, где можно применять эти принципы одновременно. Конфликт с коллегой или знакомым. Вместо того, чтобы реагировать эмоционально, слушайте его позицию, анализируйте ситуацию, сохраняйте спокойствие, обозначайте свои границы с уважением. В итоге, даже если позиция вашего оппонента противоположна, он будет уважать вас за ясность и уверенность. Общение с новыми людьми. Не старайтесь произвести впечатление словами или внешним видом. Покажите интерес к другим, задавайте вопросы, наблюдайте и не спешите раскрывать себя полностью. Люди тянутся к тем, кто излучает внутреннюю стабильность и уважение. Решение жизненных трудностей. Вместо жалоб и поиска виноватых берите ответственность на себя, планируйте действия, анализируйте ошибки и двигайтесь вперед. Эта привычка формирует внутреннюю силу, которая видна окружающим без слов. Личная жизнь. Будьте искренни и честны с близкими. Признавайте свои ошибки, слушайте, сохраняйте спокойствие в трудные моменты. Это укрепляет уважение и доверие, и люди начинают воспринимать вас как надежного и сильного человека. Практическая интеграция этих принципов возможна в любой сфере. Я лично создаю себе ежедневные упражнения силы личности. Утром определяю одну ситуацию, где нужно проявить самоуважение. В течение дня выбираю хотя бы одну стрессовую ситуацию для самоконтроля. Практикую активное слушание с коллегами или близкими. Веду дневник ответственности, записывая свои действия и решения. Замечаю моменты, где проявляю терпение и стойкость, и делаю выводы. Контролирую искренность в общении, отмечая, где могу быть более честным. Постепенно эти действия становятся привычкой. И вот что удивительно. Со временем вы замечаете, что уважение приходит само собой. Люди начинают доверять, прислушиваться, сотрудничать. И самое главное, вы ощущаете внутреннюю силу, которая не зависит от внешней оценки. Это и есть настоящая сила личности, та, которую невозможно дать или забрать, она внутри вас. Итак, мы подошли к самому важному моменту — подведению итогов. За это видео вы получили не просто советы, а настоящую карту, как стать сильной личностью, которую уважают без слов. Но позвольте мне напомнить, сила, о которой мы говорили, не измеряется количеством слов, громкостью голоса или внешним впечатлением. Она измеряется тем, кто вы есть внутри, вашей способностью действовать, сохранять спокойствие и уважать себя и других в любой ситуации. Если вы пройдете этот путь, если начнете применять принципы самоуважения, дисциплины, наблюдательности, ответственности, терпения и искренности,
вы заметите удивительное изменение в своей жизни. Люди начнут прислушиваться к вам без приказов и требований. Вы почувствуете внутреннюю устойчивость, которую невозможно поколебать ни стрессом, ни критикой, ни неудачами. И это ощущение, оно незабываемо. Давайте вспомним, как это проявляется на практике. Вы находитесь в конфликтной ситуации. Раньше вы могли кричать, спорить, доказывать свою правоту. Теперь вы слушаете, наблюдаете, сохраняете спокойствие, обозначаете свои границы. Результат. Люди начинают уважать вас, даже если не соглашаются с вами. Вы находитесь в коллективе. Раньше пытались впечатлить словами. Теперь вы действуете спокойно, честно и уверенно. И люди тянутся к вам сами. Вы сталкиваетесь с трудностями. Вместо жалоб берете ответственность и ищете решение. Люди начинают видеть вас как человека, на которого можно положиться. Я знаю, что многим кажется, что это слишком сложно. Как можно быть сильным без слов, не спрашивают меня. Ответ прост. Шаг за шагом. Вы не станете таким человеком за один день, но если будете систематически применять эти принципы, вы постепенно почувствуете результат. Это как тренировка мышц. Сначала тяжело, иногда больно, но со временем тело меняется. Сила личности работает точно так же. Привычки, действия и внутренние установки формируют устойчивый, непробиваемый стержень. Позвольте поделиться последним личным примером. Несколько лет назад я находился в сложной жизненной ситуации. Бизнес потерпел крах, отношения с близкими были напряженными, а энергия и силы казались на исходе. Я мог сдаться, начать обвинять окружающих и себя. Но я вспомнил все принципы, о которых мы говорили. Самоуважение, дисциплина, наблюдательность, ответственность, терпение и честность. Я начал действовать по шагам. Восстанавливал свои привычки, искренне слушал людей, анализировал свои ошибки, терпел неудачи и учился на них. Через несколько лет не только бизнес восстановился, но и отношения с людьми стали крепче, а внутренний мир спокойнее. Я понял, что сила личности — это не внешняя демонстрация, а внутренняя работа, которая всегда дает плоды. Именно поэтому я хочу, чтобы вы поняли. Уважение других начинается с уважения себя, с дисциплины и честности перед собой. Это не моментальная магия и не чудо, которое появляется с волшебной пилюли. Это путь, ежедневная работа над собой, наблюдение за собой и другими, осознанное применение принципов в любой ситуации. Каждый раз, когда вы сохраняете спокойствие, когда действуете честно, когда берете ответственность за свои решения, вы становитесь сильнее. И со временем это становится привычкой, частью вашей личности. Теперь, когда вы знаете путь, осталось только одно — начать действовать. Не завтра, не когда будет удобный момент, а прямо сейчас. Выберите одну ситуацию сегодня, где вы сможете проявить хотя бы один из принципов. Возможно, это самоуважение в разговоре с коллегой, возможно, терпение в стрессовой ситуации, возможно, честность в разговоре с близким человеком. Заметьте, как изменится динамика, как люди начнут реагировать иначе. Делайте это шаг за шагом, день за днем. Маленькие победы формируют большую силу. И в завершение я хочу сказать самое важное. Настоящая сила личности — это не то, как вас видят другие, а то, как вы видите себя. Когда вы уверены в себе, когда вы честны, терпеливы, дисциплинированы, когда вы берете ответственность, уважение приходит само собой. Люди начинают доверять, прислушиваться, сотрудничать. И самое ценное — вы ощущаете внутреннюю свободу, спокойствие и уверенность, которые нельзя отнять. Если вам понравилось это видео и вы хотите продолжать развивать внутреннюю силу, подписывайтесь на канал. Здесь вы найдете еще больше историй, советов и практических примеров, как стать сильнее, мудрее и уверенно идти по жизни. Подписка — это шаг к тому, чтобы не пропустить следующие видео, где мы будем разбирать новые принципы, новые методы и реальные истории людей, которые применили мудрость жизни и достигли настоящей внутренней силы. Помните, путь к силе личности начинается внутри вас. Слова — это всего лишь слова. Действия, привычки,
Внутренние установки — это то, что создает уважение, доверие и влияние. Начните прямо сегодня. Применяйте принципы, наблюдайте за результатами, совершенствуйтесь. И однажды вы заметите, что люди начинают уважать вас без слов, потому что вы станете тем человеком, которого нельзя игнорировать, кем бы вы ни были и где бы вы ни находились. Ваше внутреннее состояние определяет внешнее уважение. Постоянно работайте над собой, и результаты придут. А я буду рад делиться с вами новыми историями, советами и мудростью, чтобы вместе мы становились сильнее и увереннее с каждым днем.